Урок 12. Мы закончили прошлый раз тему «Лидер должен поднимать других лидеров» или «Лидер должен создать других лидеров». Вторая часть. Именно вторую часть мы закончили в прошлый раз. Сегодня мы будем учить тему «Как тебе выбрать своих лидеров» или «Как тебе выбрать своих соработников». Прежде чем я продолжу эту тему, я бы хотел задать такой интригующий вопрос. Сколько из присутствующих на самом деле знают, что они собираются войти в служение, что они действительно призваны Богом на полное служение? Вы собираетесь войти в служение как пастор, допустим, евангелист, допустим, учитель, допустим, или что-то такое серьезное служение, которое будет смысле вашей жизни полностью. Поднимите ваши руки. Вы призваны на служение. Это серьезно, чтобы вести служение. Поэтому, если ты знаешь, что ты призван на служение, ты просто имеешь свидетельство от Бога. Бог тебе это положил на сердце. Бог это тебе проговорил. Знаешь, что ты должен вести служение. Полное служение в теле Христа. Я вижу, что 80% людей, которые здесь, знают и убеждены, что они призваны Богом на полное служение. Вы знаете, что Бог призвал вас. Вы знаете, что вы будете однажды ответственны за служение где-то. Вы будете либо старшим пастором где-то, или вы будете лидером служения, или, по крайней мере, вы призваны на служение. И если вы, те, которые стали, знают, что они призваны на служение таким образом, это обозначает, что вам понадобятся соработники, чтобы осуществить это призвание. Для тех людей, которые знают, что они призваны, и уже даже знают, что они вообще готовы начинать служение, но не знаю, они говорят, куда Бог пошлет или куда пастор пошлет. Я сказал Иисусу Навину, чтобы составили город и театральное служение, их нет здесь. Ты можешь передать им то, что я скажу. Поднимите ваши руки. Передайте театральное служение, евангелизационной группе, чтобы они мне составили список городов, которые они объездили или объездили, куда они нуждаются в служителях. Так? А потом и тот же самый вопрос к Иисусу Навину. Я сказал, чтобы составили список городов, всех городов, по-моему, в офисе есть, я дал такое задание в офисе, от 10 тысяч, по-моему, да? И дальше, где нету церкви полного Евангелия. А потом этот список будет висеть здесь, потому что это уже мы подходим сейчас к финишному прямому. И люди, вы будете молиться по этим спискам. И какой Бог положит вам на сердце, какой Бог вам откроет, мы будем благословить вас, будем помогать вам, чтобы Бог вам даст соработников, чтобы ехать и делать служение. Потому что мы с вами не всегда будем на одном месте. Нива, как это Иисус говорит, что что-то готово, жатва, что-то обелела, что? Нива, да? Нива побелела, и она зовет нас. То пойдет. Это то, что это зов Божьего сердца, его биение, сердцебиение Божие. То пойдет, чтобы понести любовь Божию другим людям. То понесет эту весть. То понесет это помазание, которое в этой церкви. То понесет эту благодать, которую мы переживаем здесь. То понесет. Так, если ты понесешь, допустим, или если Бог тебя выбирает идти и нести Евангелие Иисуса другим местам, другим городам или другому городу, или другому народу, тебе
Иначе, если ты сам один приедешь туда, или ты с кем-то приедешь, как лидер, тебе нужно будет формировать команду. Мы говорили об этом уже на пасторской школе, я не буду говорить, я не буду повторяться, но я буду говорить чуть-чуть другое сегодня, как тебе выбрать. Допустим, у тебя церковь, новообращенные. Вот люди только что пришли. Ты проповедуешь всем одинаково, да, сначала. Проповедуешь всем. Нужно будет время, чтобы выявить то, как себя представляет. Но, что есть то. Все пришли из мира. Ты проповедуешь всем. Но со временем ты можешь проповедовать месяц или 2, 3, 6 месяцев в год. Со временем тебе надо будет найти кое-кого из них, среди них, людей, которые смогут тебе помочь в служении. Люди, которые могут вести других. То есть люди, на кого ты сможешь полагаться. Люди, кому ты сможешь поручить какое-то дело, и они сделают. Ты знаешь, что они тебя не подведут. Люди, с кем ты сможешь исполнить это призвание и видение, которое Господь тебе зовет делать. Поручает делать. Люди, которые знают, которые ты знаешь, что любят Господа, и они тебя не подведут. Люди, которые смогут с тобой работать. Поэтому мы говорим лидеры или соработники. Потому что от соработников зависит все твоего служения, будущего служения твоего. Если у тебя будет хороший ряд соработников, если у тебя будет эффективная команда. Вот почему в прошлую пятницу я говорил здесь, что если вы имеете в нашей церкви, я провожу ошибку. Я не хочу держать в церкви, или в лидере, или в лидерстве люди, которые еле-еле ни туда, ни сюда. То есть люди случайные. Я не хочу, потому что от них зависит будущее нашего служения. От них зависит, от соработников зависит то, как представляет себя церковь. Наша церковь, лицо церковь, и вообще, что мы сможем делать. Сможем ли мы выполнить призвание Божье на нас, и доверие Божье в нас или нет. Поэтому я смогу, это должны быть тех людей, на кого я смогу положиться. А у меня даже не получается собрать их. Я даже их не знаю. Как я могу положиться на них, когда я вообще их не знаю? Что они даже лидеры в нашей церкви. Представляете? Они даже не ходят на лидерство. Поэтому я не хочу таких. Любым способом удалите их. Это то, что я сказал на лидерском. Или где я сказал. То мне не нужны таких людей. Потому это то же самое, как ты. Это требует от меня сейчас много работ. Потому что у нас уже большая группа людей, большая церковь. И я не могу внукнуть во все. Но люди, которые у меня есть лидеры, они должны быть такие лидеры, на которые я могу положиться. Что если я скажу что-то, они доведут это до конца, они это сделают. И ты тоже самое. Не соверши ошибку, которую я совершил, может быть. Что я допустил, или я не непосредственно. Я учу людей, я контролировал это, когда я поставил их. А потом церковь растет дальше. Я не могу непосредственно уже знать, что идет в каждой домашней группе. Но координаторы и лидеры, которые я ставил, не контролировал. То есть, этих людей, которые они ставили. То есть, они отошли от этого принципа. Ты должен быть другим лидером, который в основе, самый фундамент, ты знаешь, кого ты выбираешь лидером быть. Ты знаешь, что он тебя не подведет. И если он тебя подводит, или он не такой, как ты ошибался, допустим, ты ошибочно его поставил, убери его корректно, хорошо, но поставь надежного человека. От твоих соработников, от твоих лидеров зависит будущее твоего призвания. Это может погубить твое призвание. Это может остановить весь призвание. Он зависит от лидеров, кем ты окружаешь себе. И, братья, когда речь идет о таких вещах, как о призвании, о служении, то, к чему Бог тебя призывает, ты не имеешь права играть карту с ними, в твоем служении, в твоем призвании. Как лидер ты ответственный перед Богом. Однажды ты пристанешь перед Богом. Однажды ты пристанешь перед Богом на небе. И Он будет у тебя спросить, почему ты это не сделал, то, что Он тебя поручил. Почему ты не довел до конца? Он, конечно, знает,
что это и потому, что ты 2-3 лидера неправильно поставил. Но он не будет спросить у этих лидеров, он у тебя будет спросить. Вот почему это очень серьезно. Вот почему это очень серьезно. Для всякого лидера, который имеет видение от Господа. Поэтому я хочу учить на эту тему сегодня. Как тебе подобрать соработников? Как тебе выбрать лидеров для твоего будущего служения, в твоем будущем служении? Во-первых, то есть первый пункт. Когда ты выбираешь людей, чтобы окружить себя в своем служении, когда ты выбираешь людей, чтобы выполнить какие-то задания, очень важно, чтобы ты делал ударение не столько на их способности, как на их сердце. Очень важно, чтобы ты знал, как у них сердце, какое у них сердце. Очень важно, чтобы ты знал, что людьми, которые ты окружаешь себе, прежде всего имеют правильные мотивы, правильное сердце, бескорыстное. То есть люди, которые действительно имеют любовь, искреннюю любовь к Богу, люди, чье сердце правильное, которые не могут грешить, которые боятся Бога и грех. Люди, которые просто праведными сердцами, люди, которые прежде всего орущие, верующие. Люди, которые имеют правильное сердце, правильные мотивы, правильные сердца, правильные желания, которые действительно пережили встречу с Богом. Знаете, очень многие люди вокруг нас, которые вроде бы он верующий по названию, потому что мы его видим в церковь, но которые давно, которые вообще не верующие по его характерам, по его поступкам. Он не верующий. Очень многие люди, даже которые уже проникли в лидерство в церквях и в нашу церковь тоже, которые называются лидерами, даже верующие, но которые на самом деле давно уже даже не верующие, а они лидеры. Ведут Божьего народа, Божье стадо. А их жизнь и их характер не соответствует характеру вообще христианина, тем более лидера. Они давно, может быть, да, когда-то они были верующими. Когда они пришли к Богу, они горели для Бога. Когда они пришли к Господу, они любили Господа. Они хотели все делать. Но потом потепление пошло. И они отступили уже от Бога давно. А ты еще следуешь за ними? Слепой, который ведет слепых, куда они обои поведутся? Упадут все в яму. Есть очень много таких людей, которые не сохраняют свое христианское свидетельство. Даже после того, как они стали лидерами. Даже, я вам скажу еще лучше, даже после того, как они стали пастырями. Есть пастыря, которые давно не то, что уже не пастыря, но вообще уже не христиане. Они уже отступили от благодати давно. Потому что их характер, их сердце уже не соответствует со Словом Божьим. Сердцем христианина. Поэтому время от времени, как ты, как лидер, должен проверять своих людей, ты должен перепроверить. Будут таких людей среди тебя, которые горели вчера, но давно они уже не горят. Не то, что не горят. Они вообще уже не христиане. Если ты будешь оставлять их, говоришь, что они же лидеры, координаторы, пасторы, и ты оставишь их там. Они принесут мертвость в этот организм твоего тела, твоей церкви. Это единый организм. А кто из вас знает, что закваска, как мы говорим? Малая закваска портит весь теста. Все теста. Хвастит весь теста. То есть это вы должны быть в курсе. Это нормально иногда менять людей. Это нормально иногда проверять и просто учить людей регулярно. То, что ты был нормальный горячим вчера, не значит, что ты еще горячий сегодня. Поэтому ты тоже будешь работать над ними, чтобы они продолжали быть горячими. Но, короче, людьми, которые ты должен окружать себя, прежде всего, должны быть люди, которые имеют правильное сердце. Они имеют чистое сердце. Не только люди, которые имеют способности. Но, конечно, я не говорю, что способности не нужны.
но сердце прежде всего. Правильное сердце прежде всего. Если ты дашь мне специалиста, который хорошо исполняет все заботы, администратор хороший, допустим, но он не христианин, он бьет жену, допустим, или неответственный, или жаждет деньгам, или рвется к власти, допустим. И ты принесешь человека, который вообще ничего не знает, но у него правильная мотивация, правильное сердце. Я отвергну этого специалиста. И я возьму этого, который ничего не знает, будет вложить в него, учить его, потому что у него сердце правильно. Так что заметь это себе, что даже если он малоспособный, но если у него сердце правильно, поставь его лидером. Поставь его, это уже потом твое дело, твое задание. Зато ты знаешь, что у него нет способности, но у него сердце. Но это уже моя работа, вложить в него способность, поднимать в него резервы. То, что у него есть способность, уже поощрять его. Я знаю, что он не способен, когда я его поставлю. Но я знаю, что мне придется работать над ним. Поэтому я предпочитаю, и вы должны предпочитать, ставить таких людей неспособные, даже не имеют перспективы в глазах человеческих, не имеющие перспективы. Но если они имеют правильное сердце, они не рухнут твое служение, по крайней мере. Они не разрушат то, что Бог делает. Но те, которые имеют глубокие или помазания, или это самое, и способности, но порочащееся сердце, рано или поздно это выявится. И это может напортить все твое служение. Это первое. Второе. Практикуй, или практикуй, как бы, упражняйся в том, чтобы поспешно не ставить, не выбирать лидеров просто так. Да, тебе придется выбирать в большинстве случаев. Что если не будешь ждать, что Бог даст тебе откровение или какое-то видение или какое-то что-то проговорить. Это, конечно, хорошо. Иногда Бог так делает. Он проговорит тебе, что это делает, кого-то оставит. Но очень многие служители тратят свое время на то, чтобы слышать, пока Бог говорит, на кого Бог покажет, на кого Бог укажет, кого Бог скажет. Что они никогда не успевают поставить кого-то или поднимают других людей. То есть не обязательно слышать, что тебе придется выбирать. Но слушай, никогда не выбирай без молитвы и проведения времени с Богом. Хорошее время, хорошо проведенное время с Богом. Всякое выдвижение, всякий выбор лидера должен быть после молитвы. Вообще все твои действия должны быть после тщательной и углубленной молитвенной жизни. То есть, прежде чем ты решишь, Иисус Христос, прежде чем Он выбрал учеников, 12 учеников, Он всю ночь проводил молитвы. Он сокрушил плоть полностью, быть предан Духу Святому. И потом шел, забывая своей воли, просто по вере. Он сам выбрал их. Но Он был существенный в Духу. Он же был подготовленный в Духе. Он тщательно проводил время молитвы в посте. То есть, если ты собираешься выбирать людей, соработников и помощников, и людей проводить достаточно хорошее время молитвы. Очень часто, допустим, в начале нашей церкви, я всегда практически толкал, тогда у нас вообще мало людей было в церкви. И поэтому, чтобы не было никого приложить в группу порядка, никого приложить проставление, никого. И я сказал людям, люди всегда говорят, мы молимся. Я говорю, хорошо, я вам покажу, я пойду в церковь завтра, в воскресенье, допустим, или послезавтра, в воскресенье, и я найду 10 человек или 50 человек на группу, на мое служение. Я найду 10 человек. Как ты найдешь? Я найду помощников в церкви. Я сказал, я составлял людей практиковать это в начале церкви. Как тебе это делать? Я знаю, что мне катастрофически нужны люди в молитвенной группе, допустим, или в администрации.
я, ну, чтобы не кого выбрать. Вроде бы физически смотреть, да, то есть человеческий, не кого выбрать, не из кого вообще, никого, никто не достоин. Вы знаете, что я делал в начале церкви, когда вообще не шел, все новые. Я шел, молюсь и пущусь 3 дня. Допустим, с четверга или сегодня, пятница до воскресенья. И в воскресенье я просто говорю, Господь, я иду в церковь. И буду приветствовать людей. Я тогда ходил в церковь заранее, за час или 2, и приветствовал всех, кто приходит в церковь. Когда мы были до 200 человек в церкви, я всегда это делал. И когда я это буду делать, открой мои глаза, просвети мои уши, мои духовные зрения, чтобы я знал, кого мне приложить. И когда я приветствую, здравствуйте, а вы какое служение? Никакой, или в основном все были никакой. Но давайте, я приглашаю вас, приходите в группу порядка, приходите в администрацию, приходите, предлагаю им. И 90% случаев Бог благословлял, Бог благоволил. Когда тех случаев, когда я ошибался, я менял их. То, что сами делали, менял их. Я не могу говорить, что я могу 100% быть точно в духе. Но когда я ошибался, я признавался, покаялся перед Богом, помоги мне. Я попрошу извинения у брата, пожалуйста, ты не справляешься. Можно я кого-то другого позову. А ему помогу его найти его место. То есть, и когда ты ходишь с Богом, когда ты ходишь в молитве, проще всего быть лидером. Потому что ты можешь тогда быть водимым Духом Святым. Римляна 8:13 говорит, что всякий водимым Духом Святым суд сыны Божьи. То есть только сыновья могут быть водимы Духом Святым. Младенцы не водимы Духом Святым. Младенцы водимы родителями. Видите, Галатам 4 глава говорит, что младенец, даже и наследник, но пока он младенец, он будет водимым попечителями и кто там, и домоправителями. Потому что он младенец. Поэтому не надо, чтобы, если ты лидер, тебе не надо быть младенец в духе. Тебе надо быть сыновьем, не ребенком, а сыном. Ибо только сыновья, которые они могут слышать и различать голос Отца и быть водимым им. Ибо всякий водимым Духом Святым суд сыны Божьи. Сыны могут быть водимым. Поэтому ты как лидер хочешь быть водимым, конечно, Духом Святым. Ты хочешь, чтобы Дух Святой, ты хочешь общаться больше с Богом, ты хочешь, чтобы молитва дала тебе. Это тебе поможет, короче, чтобы быть водимым Духом Святым. Третье, то, что ты захочешь знать, или то, что тебе точно понадобится, то, что ты не помешает, по крайней мере. Когда ты выбираешь людей, это то, что важно, чтобы пасторы здесь, важно, чтобы эти люди были с тобой в единстве Духа. Чтобы они были с тобой в единстве Духа. Вы знаете, что это значит? Это обозначает, что они не антагонистического духа. Они не, то есть, допустим, было одно время, когда одна группа прославления привели одного человека, вместе с ними они пришли ко мне в офис. Они говорят, что это очень большой профессионал, большой специалист какой-то, на клавише играет. Да. И он там сидел, я говорю, извините за такое слово, я это не говорил им. Я говорю, как эти могут быть такие неразберимые в духе, не разбирающиеся в духе? Не то, что не разбирающие, короче, дураки в духе. Это уже по-хулигански, уже не знаю, не нашел более приличное слово. Извините, но, конечно, я это им не говорил. То есть этот человек не вписывался в их дух вовсе. Этот человек имеет другой дух. Не только другой дух, но антагонистический дух. Что это такое? Антагонистический дух. Этот человек не имеет правильный дух.
Поэтому я и говорю правильно на первом месте, что когда ты выбираешь себе соработников или лидеров, что ты не выбираешь себе по способности прежде всего. Сначала сердце. Слышишь меня? Сначала ты выбираешь, ты смотришь на их сердце. Поэтому, это третий пункт, который я говорю, что они должны быть с тобой в единстве духа. Они в духе, вы чувствуете себя, вы имеете общий дух. То есть союз в духе, вы находите общий язык в духе с этим человеком. То есть люди, с кем, если человек хорошая сестра, хорошо, верующий. Все хорошо, вроде все верующие, да? Ходим в одну церковь, да? Но мы не можем контактировать с духом. Есть такие. То есть вы не можете контактировать с духом, только не получается. Как бы ни пытался, лучше создать, я в этом случае отдаю таким людям возможность что-то свое делать. Но, может быть, не со мной в команде, но я даю ему, пожалуйста, давай. Но обычно я стараюсь, эти люди, они не физически хорошие. Такие люди в основном, значит, они, допустим, ты говоришь им, что это вот то, что Бог говорит нам. Допустим, Бог мне говорит, начинать церковь по районам. Они будут спорить, они говорят, нет, я думаю так. Они, те лидеры, дорогой, они будут свое говорить. Ты говоришь, мы будем так делать. Они что-то другое, то есть у них другой дух. Антагонистический такой дух. Есть такие люди. Но тебе не нужно такие, создавать себе лишние проблемы. Тебе не нужно, сознательно начинать огонь, чтобы потом только притушить их. Зачем? Не надо вообще, не надо было начать. Зачем начинать, а потом притушить? То есть лучше окружать себе людьми, которые имеют общее видение с тобой. Общее, как это сказать? Единомышленники, общее понимание, которые могут двигаться с тобой. Которые имеют союз духа с тобой. Это не значит, что ты не должен иметь в твоей команде люди, которые критикуют тебя. Это не значит, что ты не должен иметь в твоей команде люди, которые исправляют тебя. Это не значит, что ты должен избавиться от людей, которые делают тебе замечания. Это не значит, что ты должен избавиться от разномысленников, или как мы говорим. Люди, которые мыслят по-другому. Да, это не значит, что ты должен избавиться от инакомыслящихся людей. Нет. Это должно быть в любой команде, в любой, это самое, наоборот, это тебе поможет. Но у них должно быть правильное сердце. Будь уверен, что у них прежде всего правильное сердце. Да, они могут иметь разные понимания, разные видения, разное понимание этого вопроса. Но суть дела, они не против, они не антагонистические, они у вас одно направление, одно цель, одна задача, одно понимание, но у вас просто разные способы и так далее. Это будет всегда. Эти люди, наоборот, тебя покажут, они помогут тебе видеть по-другому. Не только тому, как ты видишь, не просто так, как ты видишь, а видеть еще по-другому. А эти полезные будут тебе. Но я говорю о совсем других людях. О людях, которые, наоборот, только то есть они имеют конкретно антагонистический дух. У них другое стремление, у них другая цель. Они с тобой не находят общий язык. Для тебя это будет тяжело, если ты окружишь себя такими людьми. Они избавятся от тебя однажды. Если ты не избавишься от них вовремя. Следующее, четвертое, да? Прежде чем поставить человека лидером, испытывайте их посвящение в Господе. Испытывайте их посвящение, насколько они посвящены сердцу. Есть много хороших братьев и сестер в этом мире. Вообще. Много хороших братьев и сестер, но мало посвященных. У меня один хороший пример здесь есть. Но я не укажу на него, он сам знает себе. Может быть, если он хочет, может быть, сосредоточиться.
Все знали его как пастор, который не сидит на месте когда-то. Каждую неделю, каждый, наверное, месяц у него какая-то конференция где-то. Он едет сюда, он путешественник большой. Он с одного города в другой, в одну библейскую школу, в другую, в третью, он искал что-то. Это хорошо с одной стороны, потому что ты жаждешь. Но в результате, потому что ты не был посвященным одному какому-то делу, ты теряешь все то, что у тебя было. Правильно, брат Анатолий? Он не согласен. Но есть такие люди тоже. Но если ты хочешь быть посвященным, если ты хочешь быть сам успешным в служении, и если ты хочешь, чтобы тебя не рухнули, не уничтожили твое служение для тебя, прежде чем ты поставишь лидера, проверь их, испытывай их. В случае брата Анатолия, допустим, он сейчас в нашей церкви и никуда не ездит. Он нашел то, что он долго искал. Это хорошо. Но он теперь посвящен. То есть, но я просто говорю пример, то есть урок учу вас. Не обижайся, брат. Потому что обычно люди здесь, они обижаются, когда я делаю пример с ним. Но он больше них, он не обижается, он понимает. Но вы должны понимать, что я хочу говорить. Братья и сестры, вы слушаете меня? Что есть, проверь, кого ты хочешь поставить в лидера. Проверь их в разных ситуациях, с разных сторон. Что значит быть посвященным? Это значит начинать какое-то дело и довести ее до конца. Амин. Это значит говорить, что это значит положить руки на лук и не вернуться, или как мы говорим, не оглядываться назад. А? На плуг, да. Это положить руку на плуг и не оглядываться назад. Это посвящение. Это значит, что я знаю, что мне это невыгодно. Мне это больно для меня. Это мучительно больно. Это тяжело. Но я оплачиваю всякую цену, которую нужно платить, только потому, что я сказал, что я это сделаю. И я это доведу до конца. Братья и сестры, если бы не благодаря посвящению, меня бы не было здесь сегодня. Если бы не благодаря посвящению, вы бы меня не узнали как пастора Сандей. Потому что когда Бог начал меня призывать на служение, тогда у меня самые большие искушения в моей жизни начались. Допустим, когда Бог меня привел сюда из Беларуси, я приехал сюда, Бог начал мне говорить, чтобы жить здесь и начинать служить ему здесь. Такие давления начались, что я дважды уже был готов собирать мои вещи, чтобы уехать отсюда. Вообще, дьявол не хотел с самого начала, даже до того, как я начал церковь. Дьявол не хотел, чтобы я здесь остался. В течение одного года я был обворован 4 раза. В течение 8 месяцев я был обворован 4 раза. Моя квартира грабили 4 раза в течение 8 месяцев. На второй раз, третий раз я уже говорю, все. Это Бог, если ты есть Бог. Ты что? Где ты был? Серьезно? Это у меня были такие выражения. Ну, я тебе служу, не украл эти вещи. Почему именно мои вещи? Это самое. Воры там живут безопасно, никто не крадет их вещи. Почему я честным путем заработал? А ты говоришь, что ты еще мой Бог, и все могущий все равно. Ну, если бы я сделал свое какое-то дело, но если тебе есть, служу именно. Поэтому я еще больше разозлился. Оказывается, что Бог хотел поменять церковь слова веры. А я даже не понимаю, что какая-то такая церковь будет. Я знаю, что что-то будет. Может, Бог уже использовал. Но я насколько уже удивлен станем. Как будто я единственный человек, кто живет в Киеве. Почему именно меня грабят?
Я сам не понимал. Каждые 2 месяца. Не успел купить видеокассеты или магнитофон, они уже знают. То есть я так не был доволен. А потом я только еле-еле начал собираться. Это самое. Иначе еще церковь не начали. Только начал учить людей. И я ходил евангелизировать в наркологических диспансерах. Я пошел однажды с Наташей. Мы договорились с ней встретиться, я пошел. Откуда они знали, что я пошел, я не знаю. Ушел. Когда я вернулся с ней, говорю, давай мы зайдем, помолимся за тех, кого мы уже проповедовали. Я пытался открыть дверь, говорить, что не надо твоей помощи. Она была сама уже готова открыть нас. Представляете? Это уже было последний раз. Я говорю, Господь, если бы Бог был физический человек, можно было, конечно, ему дать в шоку. Но я оглядывался, я говорю, ну, во-первых, я не знал, почему это все происходит, но почему-то он это допускает. И я человек веры. Я учу этих людей о Боге. Она была рядом со мной, и кто-то еще, я не помню, кто еще. Я говорю, каким примером я должен стать для них, если я учу об этом Боге? И знаешь, что я решил делать? Я говорю, аллилуйя, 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 аллилуйя. А самому не аллилуйя. А самому, конечно, никуда не. Не дай Бог, что мы видели, что там творилось. Я знаю, меня тоже грязью любили. И вы знаете, я знаю, что... Да. Потому что я знаю, что я хорошо, все равно буду это делать. Вы знаете, почему я решил так делать? Потому что я знаю, что я сам проповедовал однажды им, что принимайте все с радостью. Я говорю, что хорошо, мне плохо внутри, все кипит, но все равно я буду это делать как практически, дословно просто буду слушаться, это буду исполнять это самое, и все. Буду только дословно это. Поэтому я начал, аллилуйя, ну, пастор, ну, Sunday, они тогда меня не звали пастор. Sunday, что это такое? Ну, тебе грабили ты. Это Наташа разводит руки. Тебе убрали все, украли, милицию позовил. Ну, посмотри туда. Я говорю, аллилуйя, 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 аллилуйя. О, я благодарю тебя, Господь, аллилуйя. И секретаря, как больные внутри, так больше кричу. Так болезненно внутри, так греша, аллилуйя. Тем больше боли, тем больше, аллилуйя. Да, такая. А не может радости, да? Забила на самом деле, если бы они знали. Забила такое боль, ой-ой-ой. А мы смотрели. Да, так. Вот. Как вы думали? Я расскажу. Вы знаете, я свидетель, я с самого начала. И вот пастор, мы, конечно, смотрели на его поведение, как в этом пастор отреагирует. И мы видели эту радость, что он кричит, аллилуйя, слава Богу, что у меня будет еще 10 костюмов, у меня еще будет столько телевизоров, потому что я знаю этого Бога, он верный. Ну, мы ему давали советы всяческие, пастор, там, ну, вы, наверное, не молитесь, чтобы защиту не ставите, вы там еще... Я лично давала, говорю, я уезжала вот на целых 2 года, я ставила двери, я помолилась, чтобы была защита, и была защита, ну, а потом мы уже, конечно, начали понимать, что это рука Господа, она его испытывала, слава Богу, но он нам с самого начала положил великий пример, вы знаете, чтобы быть в этом случае мужественным и действительно кричать, Господь сказал, кричи, аллилуйя, радуйся. И мы видим, что пастор наш, слава Богу, телевизор имеет, и все видики имеет, слава Богу, и костюмы те, которые он говорит. Да я их раздам костюмы, я не жалею. Господь, он кричал, я их отдам, он начинал отдавать свои костюмы тому. Ну, слава Богу, мы увидели. Но на самом деле, это то, что они видели внешне только. Но на самом деле, что там творилось внутри, ой-ой-ой. Хотелось просто, в это последний раз я уже говорю, все.
Куда угодно, Господь, я поеду. Все, только не на Украине больше, никогда в жизни. Аллилуйя, Господь, аминь. Еще будет больше, аминь. Аллилуйя. Я знаю 7 раз дьявол возьмет. Аминь, аллилуйя. Почему? Потому что плоть говорит свое. Но муж Божий должен быть послушный Слову Божьему. Аминь. Поэтому будут такие ситуации. Когда захочется не только бросить, но убежать. И ничего вообще уже не хочу. Ничего вообще уже ничего не хочу. Все. Все. Ничего вообще ни служения, ни Бога. Ну все, я только гражданин, или как это, прихожанин буду. Прихожанин одним. Ну все. Будут такие ситуации, братья. Но посвящение — это великое дело. Поэтому людьми, кого ты будешь себе окружать, проверь, чтобы они были людьми, которые могут действительно стоять за Бога и быть посвященными. Во время боли, во время неприятностей, во время страданий, во время неудобства, чтобы оставаться верным, посвященным, довести дело до конца. Но когда я все это думал, переживал внутри, я все равно знал, что Бог не хочет, чтобы я уехал. Я начал говорить Господу: хорошо, Господь, если ты мне скажешь, куда уехать, я поеду. Но я, конечно, знал, что он не скажет, куда уехать. Он скажет: останься. Это было последний раз. Я уже начал служение. И с тех пор никто ничего мне не грабит. Квартиру не грабит. И за это время церковь уже поменялась. И вместе с Божьим делом люди начали слышать: пастор Сандей, какой-то большой пастор где-то в Киеве есть. Вы бы не слышали это. Я бы не дожил. Если бы не решил быть посвященным до конца. Ну, Божья благодать, конечно, но твое усилие все же нужно. Поэтому, братья и сестры, даже в христианском рождении, даже в том, чтобы быть христианином и остаться христианином, нужно посвящение. Я дойду до конца все равно. Все равно упираться. Иногда это упорство, такое дикое упорство. Иногда оно полезно для дела иногда. Поэтому упорный, поэтому нравятся спортсмены. Они всегда такие упорные. Поставили перед собой какую-то цель, они добьются этой цели. И, братья, конечно, меньше это самое, меньше формы, да? Проверяйте ваших людей, кого вы хотите ставить лидерами, чтобы они были посвященными. Братья, нету что-то, которое разрушает служение быстрее в наше время, чем непосвященности ответственных людей. Они походят 2 раза. Сколько людей даже уже начали это служение? Подготовка лидеров. Они походили половину, и уже их нету. То есть, нету посвящения. Кто-то был лидером домашнего, кто-то даже был координатором. Я устал. То есть, где-то в каком-то моменте наступила тяжесть, тяжело стало. Слушай, в любом деле, даже чтобы жить в этом мире, иногда будет тяжело. Ты что, убежишь на Марс или на Марс, или на Луну, все равно там еще тяжелее будет. Посвящение нужно. Поэтому куда бы ты не убежал, даже чтобы остаться, даже ты говоришь: я был лидером, я больше не буду лидером. Я больше не хочу. Хорошо. Стань простым гражданином, этим прихожанином. Но и так тебе еще будет тяжелее, чем когда ты был лидером. Посмотришь. Посмотришь. Поспорим. Если у тебя нет посвящения, немає. Немає. Ты никуда не денешься. Потому что ты никуда не убежишь от самого себя. Ты никогда не убежишь от самого себя. Тебе надо просто приобрести это
Потому во Христе Иисусе все могу. Во Христе Иисусе просто приобрести это. Приобрести это. Поэтому, братья и сестры, смотрите за посвященных людей, чтобы они у вас были. Тогда можно их ставить лидером. Следующее, то, что вы должны смотреть, тех людей, кого вы хотите ставить. Посмотрите и насколько они желают служить незамешанным. Как это не самое лучшее слово. Не отблагодаренным, или как? Есть какой-то синоним. Найдите что-нибудь. Не бескорыстно. Незамешанно. Чтобы они готовы выполнить любую задачу, чтобы их не заметили. Они не играют роль. Не обязательно, чтобы... Да. Да, без признательности. Они не ищут признание, и они не ищут признание и славу человеческую. Они не ищут благодарение от тебя или от человека. Они знают, что они делают это для Бога. Они не ждут спасибо человеческого. То есть, вы понимаете, что я имею в виду? Они готовы послужить Господу. Бескорыстно это что-то другое. Они готовы быть в задней двери, то есть незамешанным, подпольно, как бы они были не видны, чтобы они были не видны, чтобы они готовы делать работу, чтобы они были сами не видны, не замешаны, да, под ковриком быть и делать дело, чтобы не давали им честь, чтобы им не давали славу. Чтобы они не ищут свою славу, они не ищут свое возвышение, они не ищут благодарность от людей, они не ищут аплодисментов человеческих, они не ищут признания, они просто готовы служить. Не за бата, или как мы говорим? Не за бата, они не ищут бат, как мы говорим это? Бату, да? Или блату. Не по блату. Не по блату, да, это сказать. То им все равно. Ты платишь им, ты не платишь им. Ты платишь им, аллилуйя, амин. Ты не платишь им, аллилуйя, амин. Ты говоришь спасибо, о, как ты красиво делал. О, комплимент хороший. Ты так хорошо делал. Амин. Ты не делал это? Амин, слава Богу, я Иисус за то завидел. И они не обижены на то, что на тебе, потому что ты не делал им комплименты. Они просто, они зависимы от этого. Они над этим. Они высокие, они взрослые, они победили плод в этом направлении. И именно таких людей тебе надо себя окружать. Это большая проблема. Это может стать источником мурмурения, жалобы, ропота. Это может стать источником недовольства, если ты будешь окружать себя таких лидеров, которые всегда говорят, а я делал то и другое, а пастор мне не пожал руку, а я делал то, он мне не улыбнулся, а я делал того, он мне не звонил. Слушай, мы в Царстве Божьем, дорогой, между прочим. Проснись! Может быть, ты забил? Проснись! Никто не хочет проснуться. Только сестра Галина проснута. Мы в Царстве Божьем, между прочим, я сказал. Я говорю, проснись! А в Царстве Божьем от кого ты ждешь благодарность? В Царстве Божьем от кого ты ждешь признания? Не пойму. Важно, чтобы он тебя заметил. Вы знаете, мы все так зависимы от этого. Я тоже раньше, в начале своей христианской жизни, я думал, я, конечно, не ищу, я всегда себе убеждал, что, знаете, как мы все делали это. Я себе убеждаю, что я, конечно, это не ищу, конечно, но, конечно, неплохо то не было. Но почему все равно он должен быть? Почему-то он все равно надо, все равно для...
Конечно, все равно, но лучше быть независимым от этих всех. Тогда ты свободный на самом деле, подлинный свободный. Аминь. Все равно однажды Бог сделает так, чтобы тебя признали. Все равно однажды Бог сделает так, чтобы слава и честь пришла в тебе. Но это ты не ищешь это в принципе, даже если это не придет. Ты все равно благодарен Господу, что ты спасен. То есть, когда ты будешь окружать себя свободными людьми, тогда у тебя будет меньше проблем. Особенно, братья и сестры, особенно внимание, это вам надо удалить сестрам. Вы знаете, сестры, как сестры любят комплименты. В принципе, это нормально. Это их естество. Но вам нужно учить ваших сестер, чтобы они были вообще независимы. Человеческий комплимент. Если знаете, я знал людей, лидеров, которые, женщины, которые падали в грех, падали в блуд, из-за того, что они слишком завистливы от таких вот таких комплиментов, зависимы от таких вот. Поэтому, потому что давно им никто не говорит комплименты. А потом появился кто-то в их церковь, или в их служение, в их домашнюю группу, который начал им делать комплименты такие хорошие. Святые, но святые. Сколько я давно это не... И они поддаются, и все вылетает. Да, потому что они не свободны до конца от таких. Вроде бы мелочи, да? Вроде бы неплохой вещи. Вроде бы, само по себе безобидно. Но это была слабость, через которую дьявол сыграет свою карту однажды. Поэтому важно, чтобы мы, как служители, просто были в этом направлении, зависимы, независимы. Чтобы мы были зависимы от Христа. Вы понимаете, что я имею в виду, что я говорю? Это тебе поможет, если ты окружишь себя вот такими людьми, которые, в принципе, готовы делать работу для Господа, не обязательно быть заметным, не обязательно быть признанным, не обязательно быть зазвученным. Это с одной стороны, это одна сторона медаля. Вторая сторона этого же медаля, это то, что эти люди, которые ты окружаешь себе, которыми ты окружаешь себе, должны быть не только быть готовы выполнить задачу незаметными и быть незаметными, но они должны быть готовы выполнить любую задачу, которую ты поручишь им. Настоящий лидер, он лучший слуга. Настоящий лидер, лучший слуга. То есть они будут готовы делать любую грязную работу. Хотя это не соответствует их званиям. Это не соответствует их квалификации или, как мы говорим, должности. Допустим, он лидер представления, он такой крутой, допустим, такой известный. А ты ему говоришь, иди собирай, носи колонки на плечо и тогда на голову. Он говорит, нет, видишь что, я солистка. Или я солист, или я саксофонист, или кто. То есть, ты не хочешь таких лидеров возле себя. Ты хочешь лидеры, которые готовы делать не только колонки, что еще, может монитор надо тут вести. Я готов и то и другое тащить. Одно плечо, другое в третье плечо, да, второе плечо. Третьего нету, да, я помню. То есть люди, которые готовы делать любую работу. Это на домашней группе у нас такие есть. Нет, я здесь администратор этой церкви. Ну что? Идите сюда, возьмите коляски, это как мы говорим, скамейки, сюда, возьмите, они командуют, или как мы говорим, командуют. Да, возьмите, ребята, идите сюда, группа пророка, носите это сюда. А ты говоришь, что хромой, или что с его руками. А у него руки свободны, он только указывает, куда им нести. Но ты не должен быть такой лидер. И ты тоже не хочешь окружать себя такими лидерами. Если группа порядка это делает, нужна помощь, ты присоединяйся с ними. Помоги им это делать. И если вдруг ты сам не такой лидер,
Ой-ой-ой-ой. Помнишь, где мы находимся? Царствие Божье, дорогой. Здесь никто не дает приказы, чтобы кто-то потом выполнял. Мы все здесь выполняющие, служители. Аминь. Никто не круче другого здесь. Вы думаете, это правильно? Аминь. Может быть, у вас возникнет вопрос, почему тогда ты сам, ты же пастор, почему тогда ты не тащишь колонки и скамейки? Хороший вопрос, между прочим. Во-первых, я когда-то это делал. Я делал это, когда нужно было делать. Когда я должен был это делать. Во-вторых, я готов сейчас это тоже делать. В-третьих, если я буду приходить сюда, чтобы это делать, чтобы тащить сюда коляски, колонки и костыли, или как скамейки. Во-первых, я как пастор, если я это буду делать, я еще имею свою обязанность прямые, которые мне надо делать. Так? Во-вторых, я не даю возможность людям реализоваться, служить, и чтобы они могли тоже быть кем-то. Потому что никто не станет кем-то в Царстве Божьем, если он начнет что-то делать. Я уже что-то делал, я уже стал пастором. Если я вернусь назад и начну и то, и другое делать, я не даю возможность людям подниматься, чтобы они могли тоже дойти до где я есть. Вы понимаете? То есть это стадия, которую я прошел, и я готов это делать сейчас. Спросите у ребят, которые росли меня. В основном на людях, вроде бы, люди только мне помогают. Но это когда они есть. Когда их нет, или когда надо, я тащу много, то, что есть, то, что надо. Люди даже удивляются, пастор, почему, допустим, кто-то есть, мой заместитель или помощник, давайте, мы ищем, кто-то понесет. Я сам уже успел, это захватил. Говорю, пастор, зачем кто-то придет? Я говорю, какой кто-то придет? Мы же есть. Давайте это сделаем, то есть. Лидер всегда готов служить. Лучшие лидеры – это лучшие слуги прежде всего. То есть, ты тоже должен подобрать себе таких людей, которые прежде всего готовы нести любую ответственность. И не за какую-то блату. Следующее, 6 пункт. Да? Когда ты подбираешь себе лидеров, смотри, чтобы они любили людей. Смотри, чтобы они любили людей. Это я вижу, что это большая дефицит было в нашей церкви здесь. И вообще в этой стране. Люди не знают, как любить других людей. Люди не умеют любить людей. Это для меня очень странно. Для меня это очень странно, очень непривычно. Очень... То есть люди, даже которые сидят среди нас сегодня, которые, когда я говорю любить людей, они не понимают, что это значит. Они не могут любить людей. Они видят людей либо как противники, либо как очередной человек, просто человек. Или просто как человек, с кем они должны спорить, бороться, или с кого они должны ругать, или с кем они недовольны. То есть, слушай, если ты носишь служение, ты несешь служение, это должно быть, потому что ты любишь людей. Допустим, у меня был Володя, водитель. Моя проблема всегда с ним в этом заключается. Но ты водишь хорошо, хороший исполнитель, хороший служитель. Но когда я вижу, как он разговаривал раньше, я думаю, сейчас уже нет. Я, по крайней мере, уже не вижу. Может, потому что я не общаюсь. Когда я вижу, как он общается с людьми, кричит, что ты?
Боже мой. Наоборот, ты должен обрадоваться, что он ошибся, что он не так закрыл дверь, что он не так открыл. Я служу людям. Я поэтому здесь, чтобы помочь вам. Вы не могли закрыть дверь? Хорошо, давайте подождите, я помогу вам. Я хочу... Я хочу, чтобы человеку стало хорошо, потому что я есть. Я хочу, чтобы человек улыбнулся, потому что я что-то сделал для него. Я хочу, чтобы человеку стало хорошо, потому что я не смотрел на его неспособности. Я хочу, чтобы человеку стало хорошо, потому что он ошибся, и я его не осудил за это. Я его не ударил за голову или на голову. То есть, это то... Я просто делал Володя как пример, потому что я чаще всего раздражался на него из-за этого. Не сам, если честно, я мог бы предпринимать большие шаги, то есть какие-то меры. Но я благодаря любви тоже молчал. Хотя я там не травмирую внутри. Но я просто говорю, ну что ж, человек имеет правильное сердце. Мало людей имеют такое сердце, как у него. Но надо помочь, чтобы тоже и мог иметь такое изобилие любви к людям. Не обижаться на людей, не бить людей, не видеть людей и говорить, что я могу делать для нее, чтобы ей стало хорошо. Может быть, улыбнуться ей. Может быть, поприветствовать ее. Может быть, просто сказать, будь благословен. Я прихожу в офис. Люди мне открывают дверь и разворачивают. Когда я прихожу, я вхожу, я вижу только их спину. Они поворачиваются, видят меня и идут дальше. Я говорю, разве им не захочется сказать доброе утро? Допустим, мне хочется сказать, как ваше дело. Просто мне удивляет, я иногда удивляюсь. Допустим, мне хочется сказать, привет, как ваше дело? Здравствуйте. Или добрый день. Просто, чтобы человек, это человек, очередной я видел сегодня. Аллилуйя, здравствуйте. Особенно, когда мы знакомы. Не просто открыть дверь. Значит, если я сам открываю дверь. Аминь. Здравствуйте, доброе утро. Не важно, кто он. Значит, если он дворник из нашего двора. Значит, если он водитель из нашей церкви. Доброе утро, брат. Как дела? Аминь. Потому что он человек. Братья и сестры, нам не стоит служить, если мы не будем уметь это дело в любви. Вы понимаете? Вы думаете, Вы думаете, это нужное качество? Многие люди здесь, вы как лидеры должны слушать то, что я говорю, и передать это вашим подчиненным, вашим лидерам, вашим домашним группам и так далее. Многие, я не знаю, может быть, это советская система, превратила людей в таких людей. Вы знаете, особенно когда я еще не стал пастором, когда еще Советский Союз был. Я прихожу в магазин, и когда очередь были. Вы помните, когда очередь? Слушайте, я не могу себе... я вижу конкретно людей, а внутри, по их отношениям, я думаю, они, наверное, не люди. Какие-то люди, они на самом деле люди, но их отношения как-то не похожи на людское для меня было. Потому что очередь стоит, и все смотрят, они даже несчастливы больше. Они даже не хотят. Кто-то спешит, кто-то перебегает очередь, кто-то стоит просто вроде бы люди стоят, но ничего не подсказывает мне, что что-то там люди есть. Что есть что-то, какое-то качество иное. Не животное, но похоже, что есть не совсем человек, какое-то человеческое качество. Да. Мы в автобусе едем, или в метро. Вы когда-то ездили в метро 10 лет тому назад? Однажды я ехал с другим человеком, тоже иностранец, и мы просто, метро, люди, христиане, верующие, мы просто улыбались, смеялись в трамвае. А люди, вы помните, 15 лет тому назад, 12 лет тому назад, это в трамвае. Мы были как все. Большой,
Трамвай забитый. Вы знаете, тогда, в то время, что люди не говорят. Если они говорят, третий ты должен слышать, что они говорят. А мы говорили, мы смеялись. Они так смотрели. Как будто мы, просто в конце концов говорю, что вы культурно себя ведете, что вы говорите, смеетесь на весь автобус, на трамвай. Сейчас все это так делают. Ну, я не знаю, вам уже, наверное, не видно эти разницы. Но я пришел, попал с другой, это самое, сюда, я могу сравнить. Но вы же видите разницу сейчас. Сейчас все живут хорошо, все ходят нормально. Теперь намного лучше отношение к людям, друг к другу. Свобода пришла, да. Но, в принципе, то есть тогда было вообще нету никакой любви, то есть Божья любовь к людям. То есть люди видели друг друга, как будто они хотят уничтожить друг друга, готовы, да кого-то готов разражаться, кого-то, то есть это было еще хуже тогда. Но сейчас хорошо. Сейчас я доволен полностью. Сейчас как по всему миру. Но я говорю о другом отношении с христианами. Так? Чтобы христиане не должны просто иметь нормальное отношение как в миру. Слушайте, я служу Богу, потому что я люблю Бога. Это о чем этот брат проповедовал вчера. Что все то, что мы делаем, не потому что я хочу, чтобы моя была большая церковь, или большое служение, или большую репутацию, потому что я люблю людей. Я хочу, чтобы люди каялись, да. Потому что я люблю их. Я хочу, чтобы церковь, чтобы люди, которые приходят в церковь, не расходили, да. Но это не потому, что я хочу, чтобы моя церковь росла и стала большая. Это потому, что я люблю этих людей. Я не хочу, чтобы они пропали. Вот причина, почему многие служения никогда не будут расти. Вот причина, почему многие церкви никогда не будут расти. Потому что пастыря и лидеры там, они относятся как к людям, как средства исполнения их мечты, их цели. Они хотят людей только потому, что они хотят, чтобы их служение стало большое. Они хотят людей, потому что им надо разделиться на несколько раз. Не потому, что они любят этих людей. Поэтому они переживают за них. Поэтому они поют для них. Поэтому они молятся за них. Не просто потому, что вы хотите, чтобы ваше служение стало большое. Но потому, что вы любите. Библия говорит, Давид говорит, я утомляюсь по дому твоему. То есть каждый день, как правильно пишет, то есть нужды твоего дома. Томлюсь по нуждам твоего дома, по тебе, Господь. То есть его жажда, его дела, потребности дома Божьего, они составляют его сокрушаться, томиться. То есть почему я кричу на лидерском? Почему я стараюсь говорить все, давайте мы будем разделиться 3 раза и так далее? Это потому, что я вижу, сколько людей каются и попадают. Мы не видим их дальше. Поэтому я хочу изнурить себя, если нужно. Поэтому я хочу помолиться лично, если нужно. Поэтому я хочу не спать ночью, если нужно. Поэтому я хочу разделиться, подготовить лидеров, делать что угодно, чтобы хватить эти люди, чтобы эти люди не упали, не отошли, не ушли в мир, чтобы содержать этих людей. Не потому что я хочу большую церковь. У нас уже есть большая церковь. Но потому что я думаю об этих людях. Поэтому я не могу представить себя иногда. Когда, допустим, лидеры домашней группы, люди каются на сцене, а они уже спешат, уходят. Люди даже еще не успели покаяться. Серьезно, в уму не вкладывается вообще. В уму непостижимо. Ради этих людей мы делаем это служение. Они теперь пришли, тебя нету, вместо чтобы ты стоял на колени, промоляя, чтобы они действительно остались, чтобы объять их, поздравить их с улыбками. Ну, с утра до вечера посидеть с ними, наставлять их, молиться за них, делать что угодно, чтобы спасти одну душу. Мы уходим вообще. Но я не могу это понять. Представляете себе, что за одну душу небо радуется. Слушайте, небо радуется. Ангелы тоже, только как один человек.
То есть Бог знает цену от души человека. Ангелы, они знают цену человека. Поэтому любовь к людям должна быть мотивация наша. Любовь к Богу и к людям. У тебя не будет большого успеха никогда. Ты можешь знать все приемы, ты можешь знать все способы, ты можешь знать все учения, ты можешь иметь все дары. Но если это не будет по любви, слушайте, я очень часто, тысячи людей подходят ко мне, чтобы я молился за них, чтобы помазание перешло на них. И я всегда молюсь за них. Но помазание не переходит на них. Потому что, допустим, я знаю многих людей, которые получают слово знания. Большинство людей, которые, кроме Бенихина, большинство людей, которые получают слово знания, они получают 1, 2, 3, 5. Но когда я стою на сцену, я возбуждаю сначала в себе любовь к людям. Что, Господь, люди пришли сюда ради Тебя. Посмотри нужды этих людей. Боже мой, я прошу Тебя. Я дома молюсь поэтому. Я готов лишить себя что угодно, чтобы просто эти люди могли быть. Потому что моя проблема – это то, что волнует людей. Это моя проблема. Это все, ради чего я служу. Чтобы Бог мог явить себе, чтобы Он мог показать этим людям, что Он способен им помочь. И поэтому, когда я уже выхожу на сцену, из-за благодаря это сострадание, что я хочу помочь этим, чтобы все эти проблемы решились, что я начинаю видеть, что Бог слышит меня. И Бог мне дает откровение. Вот эта проблема, молись за это, посмотри. Он начинает мне давать слово знания. Потом, вы знаете, я за каждое служение, я могу перечислять от 100 слова знания. Только нет времени всегда. Потом они просто идут. Не 1, 2 или 3. И тогда я говорю только так. Но, то есть, я думаю, что причина, почему это так, это просто потому что действительно у меня, перед Богом, у меня, мое сердце просто болит за людей. Я не хочу смотреть на людей как на средства, как на источник, чтобы моя церковь росла, или чтобы подниматься, или чтобы себе обстроить престиж, или что-то такое. Братья и сестры, моя душа тоже болит, когда я вижу своей церкви, что отношение к людям не такое. Это меня не радует. Я хочу, чтобы то мое сердце, то состояние сердца, которое у меня к людям, чтобы это перешло ко всем нашим лидерам, чтобы они тоже имели такое же сердце к людям. Вот почему я бью лидеров здесь, почему я толкаю лидеров, почему я ругаю, почему я все делаю. Потому что я не могу понять, почему они не могут это. Я думаю, это элементарно. Это то, что побуждает. Поэтому, братья и сестры, отметьте себя это. Для себя и для ваших лидеров. Пускай люди, посмотрите, чтобы просто видели людей по-другому, просто любили их. Вы знаете, когда я выхожу на сцену, даже если я не молился, даже если я ничего не делал, но просто прихожу на сцену, и я вижу этих людей, я позволяю свое сердце протянуться к ним, любви. Когда я просто говорю, как ваши дела сегодня. Это не просто очередное приветствие. Когда я говорю, как ваши дела сегодня, я представляю себя, с какими горами люди пришли. Я знаю, что дела плохие у других, у некоторых не очень хорошо. Но я начинаю говорить им дальше. Но представьте себе, что вы перед Богом. Оставьте эти все проблемы. Есть Бог сейчас. То я вижу их проблемы, я представляю себе их проблемы. И я заинтересован, чтобы они решились. И даже если я не подготовлен, я не молился, я ничего не делал, но потому что Бог видит эту любовь, которая переполнит мое сердце. Их забота становится моей заботой в этом моменте. Я так хочу, чтобы они поднялись в этот момент. Я так хочу, чтобы они состоялись. Что Бог сам начинает просто восполнять эти нужды. Даже хотя я не достоин даже быть использован. Но сила любовь откроет тебе дверь к сердцу Божьему, потому что Бог сам есть любовь. Поэтому даже если ты
подметает пол, подумай о тех людях, которые будут спать на этом поле. И твоя сердце должна радоваться. Если ты водитель, ты водишь людей, благодари Бога, что ты можешь делать что-то доброе для людей. Разве это не хорошо? Кто был на Западе когда-нибудь? Не со страна, я имею в виду Запад. Вы поднимите ваши руки, станьте. Вы ходили туда в магазины? И вы общались с людьми в магазинах и так далее? Как они относятся к тебе, когда они хотят обслуживать тебя? Как они прибегают к тебе? Это не просто ради прибыли. Я хочу вам сказать, это совсем другое отношение. Это люди на первом месте. Кто был там? Вы могли бы что-то сказать, сколько лет там уже? В Чехословакии я жила. Слава Богу. И я действительно была поражена после нашей страны, когда я туда приехала. Это просто такое... человек на первом месте. Действительно, человек на первом месте. Вся забота о нем. И поэтому, вы знаете, я приехала больная в нашу страну после этого. Но я знала, что я должна нести это. Вы знаете, у меня просто отложилось, что я должна это нести. То, что там. Что вы скажете? Я была в Германии на западных землях у сестры. В Германии на западных землях. Конечно, я полгода отходила, когда я приехала сюда. Приходила в чувство здесь, когда я возвратилась домой. Там поразительно. Подходишь к человеку, даже приобретаешь какую-то покупку, они ловят твой взгляд. Внимание очень заметно. Они действительно относятся очень внимательно и с любовью к человеку. Все расположение только на человека. И вы знаете, до такого уже дошло на Западе, что если тебя так не будут относиться радующе так, с заинтересованностью, ты можешь судить их. Представляешь? Если ты пришел в магазин, кто-то тебя не улыбнулся, или в автобус, даже городской автобус, и кто-то тебя не улыбнулся, или кто-то тебя ругал, или водитель тебя не встретит хорошо, ты можешь судить этого водителя. То есть настолько это, да. Также еще удивительно, там полиция, если подходит тебе с улыбкой, если ты нарушаешь какой-то закон, подходит тебя с улыбкой, спрашивают, расспрашивают, и не так, как у нас, там еще с претензиями, что ты подошел. Я был в Польше, и когда я хотел постоянно перебегал дорогу, в неположенных местах, то у меня постоянно, я так бегу, так остановлюсь, нашим же могут сбить, они все остановятся, я так, боже, перейду, они потом только едут, то есть не разрешали мне именно ждать. Я была в Финляндии на фестивале молодежи, и мне всего было 130 марок, и мне хотелось купить всем подарки. Вы знаете, я всем купила подарки, мне часа 2, наверное, мне предлагали, эти очки, эту бритву, эту ткань, этот платок. Я была поражена, вы знаете, действительно, это чудесно. Господь благ будет. Вот, а я думаю, что от тебя в церкви это должно быть. От тебя в группе порядка это должно быть. Кто-нибудь даже нету здесь из группы порядка, да? Хорошо. Кто-нибудь из группы порядка есть? Передайте им, чтобы они купили эту кассету. Всем лидерам вашим. То есть, представляешь, даже в церкви, если в миру там, на Западе, так творится такое, представляете себе, что в церкви творится? Что сестра ты рассказала? Не надо тебе. Вы знаете, ответ в церкви, давайте мы это поймем. Братья и сестры, особенно в группе порядка и операторы. Когда даже кто-то вам подсказывает что-то такое, или хорошо, не обижайтесь, что в тебя подсказывает. Говоришь, хорошо, я благодарен. Почему они подсказывают? Потому что они хотят, чтобы улучшилась твоя работа. Потому что они переживают за тебя, за твою работу. Но слава Богу, спасибо вам большое. Может быть, они даже несправедливо тебя подсказывают. Может быть, то, что они говорят, даже неправильно. Ты скажешь, хорошо, спасибо вам большое. Но послушайте, здесь это не получится так. Потому что здесь это такое. Ты начнешь объяснить им причину, почему это, но зато ты благодаришь им. Что спасибо, что вы подсказали. Спасибо. Это нормальное отношение к людям. Братья и сестры, слушайте, церковь, слушайте, братья,
это должно войти в церковь слова веры. Слушайте, я устал быть в единственном числе. В таких вещах. Поэтому я учу. Пускай это станет образом жизни для всех нас. Не просто делай сухое служение. Не просто выполняй. Допустим, прошлый на второе служение. Ну, не важно. Даже когда человек что-то неправильно делал, исправь его, поправляй его. Но так, чтобы он знал, что это ради него. Ради людей мы это все делаем. С любовью. Поэтому ты захочешь окружить себя такими людьми. Правильно? Не людьми, которые будут жаловаться и просто роптать, чем-то недовольны, с утра до вечера. То есть, эта любовь у них должна быть не только к верующим, но и к неверующим. Последнее. Когда ты ставишь людей в служение или в лидерах, подумай о их призваниях. Допустим, кто-то призван был в буфете, а ты его ставишь в проставление. Он все равно уйдет. Или кто-то призван, допустим, заниматься бизнесом, а ты его в группе порядка поставил. Он все равно пойдет заработать деньги. То есть очень важно, когда ты подбираешь свою команду, лидеров, очень важно, чтобы ты задумался, чтобы ты как лидер мог проникать и просмотреть, какое их призвание, какие дары у них, какой талант у них. И с учетом этого уже ставить их на какие-то служения. Тогда они могут больше продержаться там, чем если тебе просто так это ставили. Будьте благословенны. Давайте будем молиться. Поговори с Богом, чтобы Он помог тебе формировать и поднимать лидеров твоих служений на будущее. Поговори с Богом, что Господь, я хочу быть таким лидером. Я хочу быть таким пастором, таким служителем, который будет учитывать эти все пункты. И который будет достойно и умело подбирать и выбирать своих лидеров. Поговори с Богом. Это вам поможет. Скажи Богу, Господь, я хочу вообще, во-первых, быть таким человеком, достойным этими всеми пунктами. 8 пункты по одному. И промаливай их. Скажи, Господь, я хочу сам быть таким человеком. И я хочу, чтобы ты мне дал таких людей, Господь. Люди, которые будут иметь эти все качества. И, Господь, дай мне разумение, дай мне разум, дай мне мудрость, чтобы тоже знать, как правильно подбирать и своих лидеров, как правильно составить свою команду. И масака тамо рике тамо коси. Господь, чтобы ты дал мне как лидер, как пастор, Господь, мудрость, понимание Божие. О, басакатара, чтобы не просто смотреть на способности людей, чтобы не просто смотреть на внешность людей, чтобы не просто смотреть на, Господь, внешние признаки, но чтобы видеть, Господь, их сердце, и чтобы поставить это на первом месте, и чтобы, Господь, подбирать людей по их сердцам, по их характерам, во имя Иисуса. И, Господь, я прошу Тебя, чтобы Ты мне помог, Господь, чтобы Ты помог нам, как лидеры, Господь, подбирать наших лидеров не просто спешно, не просто спешая, Господь, но, Господь, после молитвы, после, Господь, консультации с Тобой, чтобы мы могли быть водимы Твоим Духом всякое время. Во имя Иисуса я прошу Тебя, о, Господь, чтобы Ты дал нам, Господь, также понимание и в Духе, чтобы различение в Духе, чтобы мы могли видеть те, которые с нами, и те, которые против нас, чтобы мы могли видеть в Духе людей антагонических и те, которые в единстве Духа с нами, Господь, чтобы мы могли окружать себе, Господь, командой единомышленников, команда, Господь, которые люди, которые вместе с нами, которые двигаются с нами, которые имеют общее призвание и вместе с нами. Господь, мы благодарим Тебя, Господь, что Ты также, Господь, даст нам благодать знать, Господь, и рассматривать посвящение людей, чтобы люди, которые окружают нас, Боже, могли быть посвященными людьми. Господь, во имя Иисуса, подними посвященных в церкви. Во имя Иисуса.
we go